Настя, привет. Съезди, пожалуйста, в новую клинику, отсними ее, покажи красиво, покажи, как наш камин горит в зоне ожидания, что у нас очень уютно. Можно администраторов подснять, очень милые, доброжелательные девушки, как они работают. Пройдись по кабинетам обязательно. Точно покажи Айкун, который для похудения. Пусть врач его включит, покажет тебе. Поулыбайся, удивись. Ну и, соответственно, пусть администратор тебе налит кофе. У нас вкусный кофе из кофемашины. Ну и ты довольна, будто выходишь из клиники, но не хочешь уходить, хочешь остаться, потому что у нас круто.